Грета, а мы долго еще будем гулять? Конечно! Смотри, какая хорошая погода! Знаешь, Грета, я знаю здесь недалеко одно место. Мне про него рассказывали. Говорят, там так здорово. И где же это? Пойдем, тут рядом. Ну, пойдем, только ненадолго. Кажется, это здесь. Ух ты, стройка. Здесь что, будет новый дом? Ага. Грета, я бы так хотел подняться наверх. Нет, Стивен, это опасно. Ну, нет так нет. О, видишь, гора с песком? Пойдем поиграем. А вот в песочке можно поиграть. Пошли. Надо же, даже не думала, что в этом районе идет стройка. Стивен, ты так здорово придумал. Стивен, ты где? Сейчас не время играть в прятки. Давай выходи уже. Грета, трусишка. Сейчас я ей покажу, что наверху нечего бояться. Грета, я тут. Стивен, а ну-ка быстро спускайся вниз, а то я все расскажу маме. Ёбеда-коря-беда-бе-бе-бе. Сейчас я поднимусь еще выше. Даже не вздумай, Стивен. Я уже большой и сам разберусь. Грета, помоги! Я застрял! Кто здесь кричит? Я не понял, что здесь делают посторонние на стройке. Ты кто? Дяденька, я просто застрял. А ты знаешь, что нельзя находиться на стройке? Это очень опасно. Давай руку, я тебе помогу. Спасибо, дяденька, что вытащили меня. Ну, я пошел? Нет, сейчас пойдем к твоим родителям, и я серьезно с ними поговорю. Не надо, дяденька, меня мама накажет. Пожалуйста, я больше не буду здесь гулять. Накажет и правильно сделает. Сейчас я только ключи возьму, и мы пойдем. Стой здесь. А ну стоять! Еще вздумал бегать от меня? Ох, негодник! Ой-ой-ой! Помогите! Я застрял! Вот ты и попался! Теперь ты никуда не денешься. Дяденька, я ему говорила, что нельзя подниматься наверх, но он никогда не слушается. Так-то, Стивен, в следующий раз будешь думать, прежде чем лезть куда не надо.